Вот такой лобби-бар, то есть здесь можно пройти напрямую через Бревис в Пульман. Всем этим вы сможете пользоваться, ресторанами, барами, там и детская комната есть. Окружите себя лакшери соседями, у вас будет премиальный отдых в городе Сочи, охранники, видеонаблюдение. Вам 100% здесь понравится. Рекомендую мне позвонить. Вам сделаем онлайн видеопрезентацию. Все расскажем, покажем, поможем приобрести. Вот детская комната. И сейчас попробую попасть еще в спа-комплекс. Кстати, тут два достаточно больших бассейна. Один открытый, второй закрытый. По поводу оформления здесь полная стоимость в договоре, что редкость для города Сочи. Причем есть возможность вернуть НДС 20%, что тоже редкость для города Сочи. То есть очень выгодная покупка.